Здравствуйте, дорогие друзья! Я Дмитрий Попов, профессиональный шеф-повар. Я буду делиться с вами техникой, секретами и рецептами. Я научу вас готовить сложные блюда в домашних условиях легко и быстро. Привіт, я Юля Бурковська, я молода сучасна мама. У мене не завжди вистачає часу шукати рецепти. А також я маю досить скромний досвід у готуванні. Але для кожної жінки надзвичайно важливо годувати свою сім'ю якісно і смачно. Дімочка, якщо ми готові, розкажи, будь ласка, яка сьогодні тема нашої програми. Юлія радує твоє бути стремление очага, навчитися готувати для своїх дітей, а тим більше для свого любимого мужчины. Сьогодні я поділюся з тобою, которыми на 100% удивіться. своего любимого мужа. Ура! Бо так хочется, чтобы твой человек хвалился своим друзьям про те, яка у него господарочка в доме. Что самое мы сегодня приготовим? А, сегодня мы будем готовить розбив угу. с кровью и с очень интересным соусом. А на десерт мы приготовим черомису с печеньем амаретти, которое известно как самое романтическое печенье. Это так чудово, удивлять своего мужа мне уже не терпится начать приготовление, но главное не упустить ни одного нюанса. С чего почнемо? начнем? Начнем с термису, потому что розбив нам нужно будет подавать пышущий жаром, а термису должно быть нежным и слегка прохладным. Что нам понадобится для термису? Мы будем его делать, как я уже говорил, с печеньем амаретти, и его мы будем готовить для него в первую очередь. А вот для печенья амаретти нам понадобится миндальный орех, сахар тростниковый. Кроме этого, сахарная пудра, яичный белок и буквально щепоточка крахмала. А для крема нам нужно будет сливочный сыр маскарпоне, яичные желтки, опять-таки тростниковый сахар и немножечко ликера Калуа. Я уже все запомнила, все продукты впизнала, могу их уже перемешивать. Мы берем миндальные орехи. Как современные любители кулинарии, мы будем использовать еще для этого блендер. Значит, всыпаем орехи, так. смешиваем с тростниковым сахаром. Расскажи, чему сам тростиновый цукор? Ну, мы вообще-то все ратуем за здоровое питание. Он, в общем-то, как минимум здоровее, чем обычный белый сахар. Это действительно очень важно, потому что хочется, чтобы человек жил долго и счастливо, а для этого нужна здоровая еда. Поэтому именно мы используем здоровый тростниковый сахар. А якщо вдома все ж таки немає тросинового цукру і ніколи по нього бігти в супермаркет, можна використовувати звичайний? Ну, звісно, можна. Uh -huh. Зараз ми маємо все це перемішати. Так, чать на перебічку масу. Я безусловно тобі довіряю. Яка у мене місця почесно? Я думаю, достатньо. Дальше нам нужно перебить тогда уже белки. пудрой. Э, белки мы уже совчасно ведь делали вид жовтка. Да, здесь у нас 4, нам понадобится 2. Угу, То есть половину район. вот этого, то, что у нас вот здесь есть. Сюда же нам понадобится еще сахарная пудра. Это почти 3 ложки. Три ложечки великих с горочкой. Перебить нужно в пену. Мы возьмем для этого как раз-таки миску. Угу. Я сыплю сюда вот эту вот красивую крошку, которую ты сделала, mm -hmm. а ты выливай белки. И буквально, как я уже говорил раньше, вот на кончике ложки крахмал рассыпаем и так. перемешиваем. Еще нам к этому понадобится кондитерский мешок. Я пропоную назвать этот десерт керамису Люблю, чего сердца. Отличное название для именно этого блюда. Что ж, теперь давай это все поместим в кондитерский мешок. Кстати, про печиво Амаретти. Да. Я знаю, или, по крайней мере, думала всю жизнь, что тирамису роблять с э, классическим бисквитным печивом. Савоярди. Савоярди она называется. А почему мы делаем с Амаретти? А, ну, на мой взгляд, Амаретти как раз таки позволяет еще более сделать его выразительным, этот десерт, еще более романтическим. Ну, как говорилось ранее, Амаретти все-таки такие очень романтические печенье. Обожнюй авторский петхит. А мы теперь будем вот это вот... Полученное тесто отсаживать mm -hmm. э, на противень на пергаментную бумагу. Так, возьмем небольшой лист пергаментной бумаги. Еще нам нужно посыпать немного э, сахаром. Вот-вот, чтобы оно как бы распределилось все mm -hmm. по бумаге. А на работает? А это в первую очередь для того, чтобы печенье не прилипало. И дополнительно оно создает определенную воздушную прослойку для того, чтобы температура и воздух проникал под тесто. Мы тщательно, в общем-то, собрали все тесто сюда, mm -hmm. закрутили для удобства. Так. оно такая древнюечка моя получается. Они увеличиваются потом. А-а-а. Ah. Да. И еще такой момент. Смотри, когда ты помещаешь мешок над бумагой, ты вдавливаешь так, чтобы тесто у тебя расходилось под насадкой. То есть оно вот такие вот плюшки получается. Так, ну что ж, будем загружать духовку. Духовку нам нужно поставить на 175 градусов и отправить ее туда на 15-20 минут так как у нас все в пропорции, мы берем два желтка. Опять-таки тростниковый сахар в количестве двух столовых ложек. На один желток это одна столовая ложка сахара, для того, чтобы у нас получилась именно должная, правильная консистенция. Отлично. А теперь э, есть один такой маленький нюанс в приготовлении крема. Нам нужно не класть маскарпоны в желтки, а слегка выливать желтки в маскарпоны, для того чтобы мы, в общем-то, не прогадали консистенцию, которая должна быть на выходе. Наливай и размешивай, силей. Я озвучу вопрос, который, возможно, не тільки у меня сейчас виникло, а еще и у каких-то українських украинских маскарпоне – это все таки досить достаточно дорогой сыр, и ну, для наших широт он экзотика. Можно его чем то заменить? Да, можно заменить. Это сделать можно с помощью не соленого и не кислого сливочного сыра, а, либо же даже просто взять домашний, опять-таки сладкий творог, угу. тщательно протереть его через сито и смешать его со сливками, и мы получим, в общем-то, практически один в один свежайшие маскарпоне. А какой висоток жирности моя будто В принципе, лучше использовать, чем вот жирные сливки, тем лучше. Но если они не жирные, вы просто их будете добавлять немного меньше. И в общем-то нужно смотреть, чтобы получалась именно консистенция плотная, такая воздушная. Как раз таки мы дошли до того, когда нам понадобится сюда добавлять наш алкогольный ликер. Его понадобится буквально одна столовая ложка, только для того, чтобы придать определенный привкус. А их что делать безалкогольный тирамису? Чи втратить вин свои нотки питантности? Алкоголь это еще в первую очередь тряхлитель, который позволяет сделать фактуру еще более воздушной и легкой. И ось крем готовый, а как же до наших печенюшек? Я вижу, наши печенья уже готовы. Красота. Боже. Вы насправде такие повитрене-повитрение. Давай мы их отделим от поверхности. Да, Видишь, то, что мы и говорили. Они легко отделяются от бумаги. Ось пещева готовы Крем. Что мы робим удали? Будем выходить на финишную прямую. Готово. Будем собирать наш романтический десерт. Так. Возьмем красивые стаканы. Угу. Возьмем крепкий, заваренный. Свежий, ароматный кофе. А если трешечки все-таки схалтурить и рощину каву выкористать? Ну, она должна быть в первую очередь очень качественной, а, во-вторых, она должна быть тоже очень крепкой. А теперь давай я тебе покажу одну, а ты потом повторишь. Домовились. Берем ложку нашего просто восхитительного крема, М -м -м. вкладываем на дно стакана, потом можно даже два, Быстро смачиваем в кофе. Быстро. Ой. То есть, чтобы оно не набрало много угу. и не стало совсем мягким. Но пропиталось. Угу. То есть, видишь, у нас очень воздушное печенье. И, друзья, я зауважу, что Дима не кладет печеньку, а ставит его рыбром. А чтобы не много... ей какой то сенс. Ну, да, чтобы оно у нас на всех этапах присутствовало. Угу. Вместе с кремом. мы делаем третий слой и э, обязательно нам нужно накрыть еще небольшим количеством крема мы даем определенную визуализацию нашему десерту чтобы в общем у нас все было видно э, но при этом не отходили от канонов то есть слоев может быть э, Сколько угодно, но как минимум два обязательно. То, что присутствовал крем и присутствовало печенье. Тим, а вот давай разберемся. Ты можешь рассказать мне э, про традиционную форму тирамису? оскільки где бы я не бывала, что разу подача абсолютно разная. Такое впечатление, что сколько кухарев, столько и э, манер подачи. Я считаю, что все-таки традиционный способ подачи тирамису, это просто на тарелке. Юля, теперь твоя очередь. А кофе? О, Боже, забула про каву. А можна у мене буде одна без кави, а інша з кавою, щоб було помітні. Будемо считати это изюминкой. <ріх> так, ще один шар, да. правильно? Так. Ну що ж, ми, здається, вже приготували е, тірамісу. Але ти говорив ще про якісь нюанси, які дозволять приховати мій творчий безлад в стаканчику. Іменно. Для цього нам понадобиться какао. Так, какао. Тримайте, шеф. Обичний какао-порошок. І от... Очень так, с ножа, с высоты, довольно обильно. Мы вот так вот делаем. Так, а, і нам понадобиться чорний горький шоколад? Шоколад не може зіпсувати жоден десерт, я вважаю. В ніхто странах взагалі, шоколад читається навіть афродізяком. Mm. І от ми от таку от стружечку. Ой, ох. Завжди бачиш, спостерігати легко. А коли починаєш сам робити, то це видається не так граціозно. Ага, слушай, я, даже не боялась, это все не так страшно. Да, и у тебя хорошая, красивая стружка получается, и тоже она ложится очень даже красиво. Что ж, дорогие друзья, наш э, романтический десерт тирамису с печеньем Амретик готов. Пора попробовать наш романтический э, десерт. Как же от від такого отмолвиться? Дуже класний смак, дійсно. Гарно відчувається лікар. І ти знаєш, я задоволена, що ти відкрив мені оцей секретик про печиво Амаретті. Це печиво надає такого особливого смаку. Воно і ніби пропитане, але і не втратило своєї хрусткості. Круто! Юлія, я рад, що мої совіти для тебе оказались дуже полезними. Дімно, ну все всього за кілька хвилин я стала майстром у приготуванні тірамісу найвідомішого і найромантичнішого десерту із голівудських фільмів. Обов'язково потіште і ви свою кохану людину.